عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज अल्लाह ताला के फजल से जमात Ежегодный съезд начинается, ежегодный съезд Ахмадийской общины Великобритании. И хотя формально он начнется после обеда, но на самом деле пятничное богослужение является частью ежегодного съезда и фактически является его открытием. И тем самым я хочу сказать кое-что. Его Священство Мессия Бетуаны, мир да пребывает с ним, упомянул главную цель основания организации этого съезда — это создание такой общины, которая всегда будет развиваться в понимании Аллаха, представлении о Нем и выработке благоговения перед Ним, чтобы они вырабатывали все качества богобоязненности, чтобы у них были добрые сердца и взаимная любовь, и высокий уровень нравственности, чтобы они были такими хорошими примерами братства, что они добры друг другу, чтобы они были скромными и смиренными, чтобы они достигали такого уровня, высокого уровня правдивости, который был бы беспрецедентен, у которых будет огромное желание проповедовать всему миру, и всегда они должны быть готовы принести любые жертвы ради этого. Время, усилия и так далее. Поэтому все, кто собрался сегодня здесь, каждый должен анализировать ситуацию, что, преодолев трудности на пути и прибыв сюда, и хотя в наше время, конечно, средства преодоления пути достаточно высокие, темперамент людей таков, что даже те относительно невысокие или относительно несложные трудности пути, которые испытывают люди сегодня, все равно, тем не менее, люди бывает, что не очень легко переносят путь. Поэтому мы должны думать, что мы исполняем желание Мессии Бетованова и цель проведения съезда. И эти 3 дня
Каждый участник съезда должен помнить об этом. Только тогда они смогут воздать должное внимание цели участия в съезде. Какова цель участия в съезде? Только тогда такая община будет формироваться, для основания которой был Мессия обетованный назначен на свою миссию. Для того, чтобы провести набожную революцию в мире. И если мы не будем принимать усилия в этом направлении, то весь замысел будет зря. Как Мессия обетованный сказал, что это не какой-то мирской фестиваль. Не для того, чтобы мы просто здесь собрались, что говорится, пообщались, сходили на базар, поели какие-то вкусные блюда, попили вместе чайку или кофе, или приобрели какие-то товары из Индии, Пакистана. То есть не для того, чтобы воспользоваться всеми этими мирскими услугами, предоставляемыми параллельно. Да, конечно. Параллельно люди могут пользоваться этим, но если это единственная цель вашего прибытия на съезд, то вы просто вообще зря потеряли время. Если намерения только мирские, люди должны пребывать не с такой целью, но для получения духовной выгоды. Это уникальная ценность. И если люди будут извлекать духовную пользу, те духовные богатства, которые принес Мессия и Махди обетованный, мир да пребывает с ним, распространяется именно на этом съезде, и люди должны собираться для этого, собирать эти духовные богатства. Для того, чтобы утолять свой духовный голод и жажду. И духовный долг каждого участника съезда, что если у него какие-то есть слабости в понимании этого и в представлении истинной цели съезда, то сейчас они должны привести свои желания в соответствии с намерением Мессии обетованного, мир да пребывает с ним. Мессия обетованного, мир да пребывает с ним, во имя развития, духовного развития общины, он сказал, какие должны быть мусульмане Ахмади? Каков стандарт их, о котором говорил Мессия обетованный, мир да пребывает с ним? Когда мы читаем его писание на эту тему, его высказывания, я вкратце приведу их, по сути. Я представлю их для участников съезда. Он очертил эти рамки, эти руководства для действия, которые являются гарантией улучшения и реформирования, духовного реформирования вашей жизни.
и который приведет вас к успеху и в этом мире, и в мире следующем. Как Аллах в Коране сказал, что Аллах с теми, у которых есть качество праведности. Это те, которые творят добрые дела. Объясняя это, он сказал, что без качества богобоязненности, праведности невозможно достичь этого. И целью верующего является всегда угождать Богу, стараться угождать. И единственный путь — это идти путем праведности. Что это значит? Это путь, который приведет его к этому качеству праведности. И какова нужда стать праведным? Мессия Бетаван, мир да пребывает с ним, объясняет. Община, джамаат, члены общины должны следовать этим путем, потому что это и чтобы их связь с основателем общины, назначенным Богом, была настоящей. Это тот путь, на котором они будут избавляться от своих слабостей. И они должны стараться. Как в одном примере он говорит, если кто-то заболевает, неважно, это простая болезнь, обычная или очень опасная, но если не лечиться, хотя и лечение бывает также болезненным, но нельзя обойтись без него, потому что иначе болезнь будет ухудшаться. Если на лице черное пятно, то человек, естественно, проявляет беспокойство, чтобы проблема не росла далее. И люди пишут мне, либо встречаются со мной, говорят, что вот какая-то болезнь, какая-то проблема. И точно так же в духовных, нравственных делах тоже люди не должны закрывать глаза на свои слабости подобные. Нужно проявлять беспокойство, нужно беспокоиться. Так как Аллах является милостивым и милосердным, Он также является тем, кто наказывает людей. Он знает, что заявление общины одно, а поведение бывает другое. Поэтому необходимо реформировать себя, чтобы на деле подтверждать то, на что претендуете. То есть уделять должное внимание молитве и другим требованиям веры. Сегодня мы видим на условия, на то состояние мусульман, в котором они находятся, и оно заставляет беспокоиться всех. Их поведение ужасное. И надо беспокоиться, что тем самым они доводят себя до наказания Божьего. Все то зло, которое исходит от них. Это огромная пропасть между словами и делами. И получается, что мусульмане за это получают наказание от немусульман. И в истории так было от Чингисхана, от хана Хулагу, которые наказали таким образом мусульман за их дела. И они не получили Божьей помощи против этих немусульман, потому что они заслуживали этого наказания. Несмотря на то, что они заявляют, что нет Бога, кроме Аллаха, и Мухаммад его посланник, но их поведение абсолютно противоречит тому, что они говорят. Поэтому это повод очень озаботиться и беспокоиться о состоянии.
и молить Бога о милости и прощении, и чтобы Он помог нам реформироваться. И человек, который больше всех любил и ценил пророка Мухаммада, который был послан в этот мир как Мессия обетованный, он помог нам увидеть истину. И по милости Аллаха мы признали Его, и мы не должны оказаться заслуживающими такого же наказания. Мы не должны стать такими, которые потеряли всякую надежду, утопая в своих грехах и недостатках. Нужно всегда анализировать себя, что мы делаем, что мы говорим, что мы на практике делаем. И если есть противоречия, мы должны менять себя, мы должны очищать себя. Бывает, на слогах люди говорят красиво, но на деле он абсолютно, такой человек, не имеет никакого ценности в глазах Божьих. И наоборот, бывает, даже они заслуживают гнева Аллаха. Поэтому члены общины должны анализировать и вглубь смотреть себя и увидеть реальное состояние и реагировать соответствующим образом, чтобы не было противоречия того, что на языке, и то, что делается руками. Он говорит, Аллах всегда видит вас и наблюдает за вами, чтобы не получилось, что община людей, которые на языке заявляют громко, а внутри пустышки. Во время святого пророка, посмотрите ситуацию во время битвы у Бадра. Мусульмане одержали победу, но тем не менее все равно пророк молился и Богу и плакал перед ним. И Абу Бакр Сиддик сказал ему, Бог уже пообещал обеду. Почему? Какая нужда в молитве и рыданиях, стенаниях? И пророк Мухаммад сам ответил, Аллах Всевышний не нуждается ни в чем. Может быть, в этом обещании есть какие-то скрытые условия? Вот такой высокий статус богобоязненности, который установил святой пророк Мухаммад, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Если это богобоязненность, это праведность, если всегда стремиться к ним, если мы хотим достичь благословений Божьих, то по милости Божией, даст Бог, духовная победа будет с нами. И только те люди увидят победу, у которых нет расхождения между исламом и делами. Мессия Бетаван Ислам объяснил, если упоминались Чингисхан и Хулагу, если мы посмотрим сегодня вокруг, мы увидим похожую ситуацию. Мусульмане потеряли свою силу и духовную, и прочую. Они фактически действуют по схемам, которые навязаны им извне. Они не следуют священному Корану. И для того, чтобы сохранить свою собственную власть, свое положение, они идут на крайне несправедливость по отношению к своим людям, к своему народу, стараясь спасти трон. И получается, что если человек избирает только такой путь, он логически приходит все равно к отрицательному результату. Мы сегодня видим в ряде таких мусульманских стран, пришли к власти но другие люди, но они продолжают точно такую же политику. И каков результат? Он будет такой же будет.
То есть сознательно или бессознательно они фактически играют на руку каким-то внешним игрокам. И они остаются слабыми, и народы мусульманские остаются слабыми. Аллах Всевышний только один может даровать мудрость мусульманам сегодня. В любом случае, Хазур говорит, я упоминал, что Мессия Бетаваны, мир да пребывает с ним, каков духовный статус он хотел увидеть в своих последователях. И что он, к чему он призывал, как говорилось, истинное основание для того, чтобы достичь этого высокого уровня, это богобоязненность, это благоговение перед Богом. И далее он говорил, мы всегда должны следить, растем ли мы в праведности, в чистоте. Аллах всегда говорит, призывает к этому. Он спасает праведного человека от ошибок. Как Аллах говорит в Коране, человек, который боится Аллаха Всевышнего, Аллах Всевышний в любое время испытания спасет его и выведет из его положения. Всегда организует для него пути выхода из этой ситуации. Причем такие, которые он вообще не смог бы предусмотреть. Вот таково качество Аллаха, что он всегда помогает. Но для этого человек сам должен быть искренне богобоязненным человеком, который не будет сам себя гробить духовно. Если, допустим, торговец думает, что он станет богатым только если он будет хвалить товар неправедными словами, то есть будет, скажем, лгать, то он обманывает сам себя. Если человек оставляет Аллаха, Аллах оставляет этого человека. И тогда такой человек станет рабом сатаны. Поэтому каждый мусульманин Ахмади всегда должен устанавливать высокий уровень правдивости, исследовать ему. Много сегодня мусульман Ахмади, которые прибыли в европейские страны и просят статус беженца. Некоторые из них иногда прибегают к неправде. Хотя, если бы они говорили правду всегда, то результат всегда был бы положительный. Поэтому я всегда говорю, никогда не давайте юристам сочинять сказки какие-то там. Говорите только правду. В Пакистане мусульмане Ахмади подвергаются преследованию. Никаких нету сомнений. Это всем известно. Причем это уже на высшем уровне. Но иногда люди прибегают к каким-то мелким, каким-то лживым заявлениям. Это неправильно. Человек должен всегда полагаться на одного Бога и говорить правду. И тогда Бог всегда выручит их. Потому что когда они говорят правду, Бог всегда сочувствует им и всегда помогает. И такие люди всегда будут получать достаточную помощь. Мы должны всегда повышать свой уровень правдивости. Я всегда советую, Мессия Бетавана всегда советует общение, что мы всегда... Есть обязательства перед Богом, есть обязательные, есть дополнительные. Среди обязательных нужно быть правдивым.
И обязательства перед людьми тоже бывают обязательные, есть дополнительные. Например, возвращать долг — это обязательно. И добром на добро отвечать также является долгом обязательным. Это долг всех мусульман Ахмади. И кроме этого есть дополнительные обязательства. То есть, если долгом является отвечать добро на добро, то дополнительным обязательством является оказывать большее добро взамен добра, то есть в ответ на добро. То есть так будет лучше для самого человека. Аллах Всевышний также говорит: вознаграждение за добро может быть только добром. То есть обязательной частью является вернуть такое же добро, и дополнительным является постараться сделать больше. В соответствии с хадисом, люди, которые достигают статуса такого, что Аллах становится их руками, ногами, языком, которым они говорят. То есть Он направляет их в правильной речи, правильно высказываться. Это становится ради Бога, только для одного Аллаха. И они никогда ничего не делают, которое противно Аллаху. Это тот самый уровень, к которому призывал нас Мессия Обетованный, мир да пребывает с ним. И в этом цель принесения баята, обета верности. И мы должны прилагать все свои усилия, чтобы соблюдать этот высокий уровень. И для этого нужно бороться со своими слабостями, недостатками. Невозможно за один день этого достичь. Нужно очищать себя от своих эгоистических желаний. Нужно оставить их вообще. Нужно идти по пути Божьему. И нужно трудиться для этого. И никогда нельзя совершать несправедливость. Нужно всегда следовать воле Божией. И тогда вы будете спасены от многих проблем в вашей ежедневной жизни. Он сказал: люди попадают в неудачу только тогда, когда они делают что-то противное Богу. То есть трудности тогда падают на них. То есть когда Бог недоволен ими. Например, когда они впадают в злость. И бывает, что из-за этого кто-то подает в суд и так далее. То есть бывает, человек сам себя наказывает. То есть человек должен поставить себе такие рамки, что не делать ничего, что не разрешено в книге Божией. Потому что если люди оставят книгу Божию и будут следовать своим эгоистическим страстям, они всегда будут в убытке и в беде. Поэтому нужно всегда анализировать себя. Советуемся ли мы с Богом через Его книгу? Или мы только следуем своему эго? Если эго останавливает нас от следования книги, то мы должны быть очень озабочены своим состоянием. Нужно часто производить молитву за пророка и молитву за прощение,
И мы должны корректировать свои желания. Все свои желания нужно подчинять желанию Божьему. Мы должны сильно молиться, чтобы мы действительно исполняли свой баят Мессии, обет верности Мессии обетованному. Он создал общину именно для того, чтобы она достигла высокого духовного уровня. Сейчас невозможно все упомянуть, требования этого уровня. Но одно требование, если мы будем исполнять его, то оно нам поможет во всем остальном. Он сказал: вставайте ночью и молитесь. Аллах Всевышний покажет вам свои пути. Сподвижники святого пророка Мухаммада, они также реформировали постепенно. До этого кем они были? Так же, как пророк посадил зерно и духовное, и оно проросло в их душах. То есть они следовали советам пророка. Мы тоже должны вставать ночью на молитву. Мы должны приводить свои слова и поступки в соответствии с желаниями Аллаха. И если кто будет стараться и молиться за это, и практически себя подчинит Богу, то Аллах Всевышний поможет все свои благословения. И будет перемена в его сердце. Никогда не разочаровывайтесь в Боге. Он говорит, некоторые люди говорят, что мы должны стать святыми, вали, аулия. Это жаль, что они не понимают, о чем речь. Каждый человек должен стараться стать другом Бога, Божьим другом, и тогда они встретят Его. Неважно, если человек медленно развивается духовно, но Бог поможет ему и приблизит его. Как Аллах говорит в Коране, что те, которые стараются на путях моих, мы однозначно укажем им путь праведный. Он говорит, что все то, что я упомянул сегодня, пожалуйста, помните, все спасение зависит от этого. Ваши отношения с Богом должны быть таковы, что все должно быть ради Бога, ради Аллаха Всевышнего. Только таким образом вы сможете стать теми, о ком сказано в Коране, что предсказания в суре Аль-Джумма, что это те, которые еще не присоединились тогда. Перед съездом был месяц Рамазан, когда мы могли постараться достичь довольствия Божьего. Сейчас уже учебный год где-то начинается, где-то начался. Поэтому дай Бог благословение всем тем, кто прибыл на этот съезд, чтобы с намерением, чтобы развиваться духовно. Поэтому мы должны совершенствовать свои слова, поступки, и в каждом своем деянии мы должны установить регулярность и постоянство, чтобы этот съезд стал большим благословением Божьим для нас. Аллах Всевышний да благословит нас на это. С точки зрения организации съезда я хочу сказать несколько моментов. Всегда помните, что во время съезда, когда вы прибываете и уезжаете, когда приезжаете на машинах, на транспорте, то на стоянке некоторые места стоянки немножко на некотором расстоянии от места проведения самого съезда. Поэтому нужно соблюдать порядок парковки, не должно быть спешки, нужно следовать всем требованиям.
тех людей, которые ответственны за организацию парковки. Также касательно регистрации и нужно в должном порядке проходить все установленные процедуры каждый день съезда. Потому что если вы будете нарушать порядок, то будет задержка. Также если где-то проверяется багаж и кто-то бывает, что поступают жалобы, это лучше для всех вас, для нашей общей безопасности. Как я всегда говорю, во время съезда каждый участник съезда, который находится во время съезда, каждый мужчина, каждая женщина, также должны наблюдать за окружающими в плане безопасности, то есть быть достаточно внимательными. Вообще здесь есть особенность на мероприятиях Ахмадийской общины, что здесь в основном порядок всегда. Но если вы увидите где-то подозрительный предмет, либо чье-то подозрительное поведение, пожалуйста, сообщите дежурным, которые стоят везде. В этом году даты проведения съезда отличаются от обычных. Поэтому бывает, что дежурные бывают не всегда те, которые бывали в прошлые разы. Бывает, что люди ночуют здесь, сейчас уже немножко прохладнее, чем обычно. Вот. Поэтому нужно подумать о том, чтобы иметь достаточно теплую одежду и достаточно теплую постель, последней принадлежности тех, кто здесь проживает и вообще. Я всегда говорю всем работникам, значит, общины и всем, значит, всем добровольцам, которые организовывают различные аспекты проведения съезда, чтобы они всегда проявляли гостеприимство, чтобы не было никаких жалоб. И самое главное, чтобы не обижать людей. Вот. Некоторые люди, гости бывают очень требовательными, чтобы была абсолютно идеальная чистота во всем. Поэтому делегаты, гости съезда и все участники, просьба, пожалуйста, каждый следите, чтобы после вас каждое место оставалось чистым. То есть это наша коллективная обязанность. Помните, что чистота — это не просто что-то, это часть веры. И, как сказал пророк Мухаммад, это половина веры. Верующий в каждом моменте должен стараться повышать уровень своей веры. И в первую очередь, как и Мессия Бетван, мир да пребывает с ним, также говорил, он также привлекал внимание членов общины к молитвам, дополнительным молитвам. Особенно в эти дни нужно особое внимание уделять молитвам и своим обязательствам. И также коллективная предутренняя дополнительная молитва тахаджуд организована в местах проживания делегатов и гостей, так, чтобы было легче участвовать. Аллах да поможет духовной победе Ахмадията, и также молитесь за мусульман Ахмади Пакистана, которые испытывают на себе преследование. Вчера только еще один член нашей общины был убит в Пакистане. И другие члены нашей общины в Пакистане каждый день испытывают на себе различные виды преследования. Молитесь так, чтобы во всем мире торжествовали ценности свободы, вероисповедания, справедливости. И будут произведены
погребальной молитвы за этого человека и за других людей. Рау Абдуль-Гафар, сын Мухаммада Тавсина, который был убит вчера. Он работал в школе в Чакиваре. После занятия он шел домой в 5 часов. Он только вышел. Он только хотел сесть в автобус. Два неизвестных велосипедиста, мотоциклиста. Они выстрелили в него. 2 выстрела произвели в плечо и в шею. И в результате этого он умер на месте. От Аллаха мы прибыли, к нему возвращаемся. Во время мученичества ему было 42 года. В январе 2012 года он стал членом программы «Завещатели». Он был также ответственным Ансарулла, то есть взрослого подразделения общины. Он был активным проповедником. Он и его семья были очень сильными мусульманы Ахмади, очень глубоко молились. В 2005 году он женился. У него 2 сына, 2 дочери. В 1988 году, когда они увидели результат Мубахила, то есть смерти Зиауль-Хака, его мама уже была мусульманкой Ахмади, и через нее они познакомились с ахмадийской общиной. Его сестра говорит: 8 лет назад я видела во сне, что в него выстрелили, и он умер. Но когда я подошла к нему во сне, но я увидел, что он был жив. Однозначно, говорит Хазур, таков именно статус шахидов, настоящих мучеников, что они духовно живы всегда, поэтому не называйте их мертвыми. Это похоже, сон видела его жена, а также его дочь. Когда жена рассказала сон, он сказал: когда я стану шахидом, пожалуйста, не плачьте и не рыдайте. Была встреча в Ахмади-холле в Карачи. Он сказал товарищам, что каждый все равно умрет. Но мое желание стать мучеником во имя веры. Аллах Всевышний дарует ему постоянный рост в следующем мире, в раю. Его сын учится в Ахмадийском университете миссионерском, его дочь учится в школе 10 лет. И дай Аллах, чтобы в каждом поколении его потомки служили вере. Значит, погребальная молитва также будет за другого человека. Это женщина по имени Кульси Сахиба. Еще один человек умер 1 сентября в кардиологическом институте Тахира в Арабии. Он родился в Кадиане, в религиозной среде. Это продолжается, значит, рассказ о женщине, которая была упомянута. Второй, значит, ее сын Гулам Кадир
Это тот, который тоже, он тоже был мучеником в свое время. И после его смерти в одной газете, принадлежавшей противникам, была неподобающая публикация, и несмотря в ответ, она просто написала молитвенное стихотворение, что я молюсь, чтобы Бог сам даровал статус и почет сыну. Мое желание, что когда мое время придет, мы всегда были преданы Тебе. О Аллах, и без Твоего приказа карман нищего, какого бы то ни было, не наполнится. Моя смиренная молитва, чтобы Аллах даровал В какой-то момент я хотела, чтобы от нас была жертва во имя Бога. В какой-то момент голос матери во мне заиграл, но Бог исполнил это желание. Она проявила выдержку после мученической смерти сына. Я сам свидетель. И она с улыбкой рассказывала о великих качествах ее сына, мученика. Она писала мне часто. В одном своем письме написала: Аллах Всевышний да даровал мне и моим детям качество праведности, чтобы мы стали получателями благословений, молитв Мессии обетованного. Аллах да дарует, да примет ее молитву и из ее потомков, и благословит ее потомков. Как я сказал, она была матерью Кадра, мученика. И она очень любила этого сына, который стал мучеником. Она украсила свой дом его фотографиями. И когда его тело выносили из ее дома, она проявила терпение. Вместо плача она говорила: «Джазак Аллах Кадр». Аллах да вознаградит тебя, Кадр. Аллах да вознаградит тебя, Кадр. Аллах да смилостивится над ней и дарует ей высокий статус. Ее муж также очень стар и болен. Аллах Всевышний да дарует ему терпение и успокоение. Аллах да дарует ему и его потомкам добрые дела. Чодри Назир Ахмад Сахиб также скончался. Он был руководителем общины Бахавальпури. Чодри Нур Мухаммад Сахиб. Это сын Чодри Нур Мухаммада Сахиба. Родился в 1933 году. 28 августа он скончался. Он специалист, инженер в области ирригации. Он вышел на пенсию из министерского ведомства соответствующего. С 1983 года до 2004 года он был амиром джамаата Бахавальпур. В 2004 году он переехал в город Рабву.
И в 1974 году он испытал на себе противодействие общины, когда по всему Пакистану прокатились эти антиахмадийские беспорядки. Я тогда работал, замещал брата на его бензозаправке, и во время вот этих беспорядков, так как брат болел, враги не подпускали никого к нашей заправке, они поставили там заграждение. Когда один мусульманин Ахмади подъехал, они сожгли его мотоцикл и использовали грязный язык против него. Он говорит, в этом отношении также ему приходилось и все это испытывать, различные трудности. Он хорошо относился к жене, и до конца своей жизни он всегда старался служить своей вере. Он также был членом шариатского совета в общине, который решал определенные вопросы отношений между членами. И в последнее время, когда он болел, ему трудно было исполнять свои обязанности. Кто-то ему сказал, что напишите Хазуру, что я не могу больше исполнять. Он сказал, нет, Хазур меня назначил, я одобрил, я должен его исполнять свои обязанности. Он всегда старался творить добрые дела. И последний человек, за которого мы будем молиться, Фараз Махмуд из Сирии, из пригорода Дамаска. Он погиб в результате беспорядков, то есть стал случайной жертвой этих беспорядков. И когда семья хотела похоронить, там трудно было, там это каменистая почва. Были другие погибшие в результате этих. Он был похоронен с ними. Он вступил в общину 8 месяцев назад. И все эти 8 месяцев он установил очень настоящее отношение с общиной, очень предан. Аллах, да, простит его и дарует ему высокий статус в раю. Как я сказал, что после намаза, пятничного намаза, мы совершим погребальную молитву за них в отсутствие тел. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم
ولذكر الله أكبر.